Alors, nous allons donc reprendre et revenir plus précisément sur la façon de faire les enquêtes. То есть мы возвращаемся снова к вам, и сейчас мы поговорим о том, каким образом нужно составлять анкеты. Donc, les différentes modalités d'enquête possibles sont définies en fonction des objectifs qu'on s'est fixés et qui doivent être clairs et d'une population précise, d'un type de population à enquêter. То есть составляющие анкет будут определяться в зависимости от целей, которые мы перед собой поставили, и в зависимости от целевой аудитории. Donc, c'est un rappel également, notre stratégie de collecte d'informations, elle va aussi être dépendante d'un certain nombre de contraintes et des ressources disponibles. И наша стратегия сбора информации также будет обусловлена некоторыми условиями. Donc, ça peut être un certain nombre de risques existants. Это могут быть некоторые риски. Des problèmes d'accès aux gens, soit parce qu'ils ne sont pas disponibles, soit parce qu'ils sont loin. Проблемы доступа, то есть либо люди находятся далеко, либо у них просто нет времени. Le temps également disponible peut être très court, donc il faut adapter ses objectifs d'enquête. У нас может быть недостаточно времени, поэтому нужно будет адаптировать цели наших анкет. Les ressources humaines qu'on a à disposition aussi sont importantes à prendre en compte. Нужно учитывать наличие людей, человеческих ресурсов, которые у нас есть, чтобы их организовывать. Donc, soit en qualité, soit en quantité. То есть здесь нужно рассматривать качественные и количественные аспекты. Donc, en quantité, on peut avoir très peu d'enquêteurs disponibles au moment où on en a besoin. То есть мы можем иметь либо очень мало людей, которые могут проводить анкеты. Et en termes de qualité, ça veut dire que la qualité de la formation des enquêteurs est importante à prendre en compte aussi. И то, что касается качественного аспекта, то есть качественная подготовка тех, кто будет проводить опросы, нужно тоже ее иметь в виду, нужно тоже ее учитывать. Donc les questions financières aussi, parce que se déplacer pour aller faire des enquêtes, ça a un coût. Здесь тоже нужно говорить также о финансовых вопросах, потому что чтобы ездить куда-то и проводить анкеты, это представляет некоторый бюджет. Les questions de moyens de transport, peut-être qu'on peut être confronté à un problème de disponibilité de véhicules. То есть нужно иметь в виду также транспортные средства и, проще говоря, знать, есть ли у нас достаточно машин или нет. Et puis une autre contrainte peut être une possible résistance de la part d'un certain type d'acteur pour parler. И следующим ограничивающим условием может быть так называемое сопротивление со стороны некоторых актеров, которые просто не захотят разговаривать. Donc il faut bien essayer d'analyser ces questions de résistance. Нужно хорошо проанализировать эти вопросы сопротивления, почему оно существует. Et mettre en place un certain nombre d'actions qui permettent de réduire la résistance. И ввести некоторое количество действий, принять некоторые действия, принять некоторые меры, чтобы уменьшить это сопротивление. Donc, dans les exemples que vous avez donnés jusqu'à présent, vous avez par exemple mentionné le fait de susciter l'intérêt des enquêtés en leur expliquant bien l'objectif, en leur expliquant bien quelles vont être l'utilisation qui va être faite des résultats. То есть в примерах, которые вы нам уже дали, вы объяснили, что очень важно вызвать интерес
анкетируемых профессионалов, хорошо им объясняя, для чего требуются эти анкеты и к каким результатам потом эти анкеты могут привести. Il peut y avoir aussi des résistances des fois liées à la confidentialité. Может быть также сопротивление профессионалов может быть также связано с некоторыми аспектами, которые в области конфиденциальности. Donc là, il faut mettre en place des moyens de rassurer les gens qui veulent rester anonymes. То есть нужно им хорошо объяснить, что их имена названы не будут и что анкеты будут проводиться анонимно. Voilà, donc voilà, toute une série de contraintes qui vont nous permettre de définir un plan de travail très concret. То есть вот это список, скажем так, серия условий, базируясь на которых, учитывая которыми мы сможем выработать рабочий план. Alors, on va prendre un exemple de stratégie de collecte d'informations qui peut inspirer pour les enquêtes à mettre en œuvre. Возьмем пример стратегии сбора информации, на котором вы можете базироваться. Donc, ce document est un document Word qui s'appelle Example Information Collection Strategy. Это документ, название которого вы сейчас видите на экране. Et il provient également du travail qui avait été fait avec la faculté d'agronomie d'Haïti. И он является также результатом работы, которая была сделана с агрономическим факультетом Гаити. Et où l'objectif était vraiment de revoir tout le contenu des 5 ans du cursus de formation. Целью которого была в некотором смысле ревизия всего содержания 5-летнего учебного плана. Donc, on va voir plus loin. Il y a un certain nombre de groupes d'acteurs qui devaient être interrogés. То есть, как мы увидим дальше, там была группа актеров, которых нужно было опросить. Et ces enquêtes devaient être aussi complétées par une analyse des offres d'emploi qui étaient sur le marché du travail, pour voir aussi quelle était la demande actuelle sur le marché de l'emploi. И эта анкета была также дополнена анализом предложения на рынке рабочих мест, чтобы посмотреть, какое предложение существует на рынке рабочих мест. Donc, j'insiste là-dessus parce que c'est toujours une source d'information qui est très intéressante. То есть мы еще раз на этом настаиваем, но очень важно определить, это очень интересно, именно источник информации. Puisque dans les offres d'emploi, on a souvent aussi la liste des compétences recherchées pour l'emploi offert. Потому что, например, в предложениях, которые существуют, в предложениях рабочих мест, также можно найти список компетенций, которые требуются для того или иного рабочего места. Donc, on recommande aussi fortement de faire ce travail d'analyse qui n'est pas un réel travail d'enquête, mais qui est un travail quand même de collecte de l'information qui paraît, par exemple, sur Internet ou dans les journaux. Поэтому мы рекомендуем делать именно вот этот анализ списков предложения работы, предложения рабочих должностей, потому что он позволяет тоже получить идею о требуемых компетенциях, но которые получаются не путем проведения анкет, но которые тоже могут быть полезны. Et ce travail d'enquête devait être aussi complété par un travail d'analyse de la demande plus politique. И также эта работа по анкетированию должна дополняться анализом спроса в более политическом ракурсе. Et d'un travail fait aussi auprès des experts du domaine, là, en l'occurrence l'agronomie. И также дополняться работой, проведенной совместно с экспертами в области, с агрономами. Alors ici, quand on parle d'experts, c'est notamment les chercheurs ou les experts internationaux.
То есть, когда мы говорим об экспертах, мы имеем в виду также научно-исследовательских работников и международных экспертов, qui permettent vraiment d'avoir une vision plus large et plus prospective de ce que va être le métier. Что позволяет иметь видение наиболее широкое, в самом широком смысле того, что представляет та или иная профессия. Voilà, donc concrètement, la stratégie de collecte d'informations qui avait été définie en Haïti se présentait sous forme de tableau et on avait pour chaque type de population ciblée toute une série d'éléments qu'on va voir ensemble. То есть конкретно анкета, которая была произведена на Гаити, ее результаты представляются в форме вот данной таблицы, и для каждой целевой аудитории есть таблица, которую мы рассмотрим после. Donc, il s'était dit d'abord, on aimerait savoir quelle est la vision des étudiants. Сначала нам хотелось узнать и получить видение студентов. Donc, quelle est la représentation et les projets des étudiants pour leur vie future? Как они себе представляют свое будущее и какой у них есть проект. Les objectifs spécifiques de cette sous-enquête специфические цели этой первой анкеты c'était d'abord de comprendre quelles étaient les motivations et les projets des étudiants. Сначала понять, какие у студентов, что мотивирует студентов и какие у них цели, какие у них проекты. D'évaluer aussi le niveau de connaissance et de perception du marché de l'emploi par les étudiants. Нужно было также оценить, насколько хорошо они знают и как они себе представляют рынок рабочих мест. Et troisièmement, d'analyser la correspondance entre les projets des étudiants et la réalité de l'emploi. И в-третьих, проанализировать соответствие между проектами студентов и реальностью возможного взятия на работу, так сказать, возможности трудоустройства. Donc la population cible ici, c'est donc les étudiants actuellement dans l'université. Целевой аудиторией здесь являются студенты, которые в данное время обучаются в университете. En termes d'échantillonnage, c'était possible de faire une enquête exhaustive sur les 5 promotions. То есть, что касается взятых образцов, то есть анкета проводилась с 5 поколениями, 5 курсами, 5 поколениями выпускников. Il avait été décidé de collecter aussi bien des données quantitatives que qualitatives. Было решено собирать количественные и качественные данные. Et à la question comment accéder à la population, и на вопрос, как достичь аудитории, своей целевой аудитории, en fait, il avait été décidé de faire un questionnaire, de donner ce questionnaire à des enseignants, qu'ils le fassent remplir en cours et qui rassemblent les questionnaires, donc de manière à ce qu'on ait un taux de 100% de retour. Было решено раздать анкеты, вопросники преподавателям, которые раздали их на занятиях студентам. Студенты их заполнили, и после этого преподаватели их собрали снова. Donc en termes d'échéance, on s'était donné 2 échéances, l'une pour avoir testé le questionnaire et finaliser ce questionnaire. Что касается сроков, то есть первый срок это был составить анкету, составить вопросник и заполнить ее. Et une deuxième échéance pour avoir effectivement tous les questionnaires remplis et rassemblés par le coordinateur de l'enquête. И вторая дата, второй срок, это было сбор всех этих заполненных анкет, вопросников.
Bon, on avait une colonne remarques aussi pour les remarques éventuelles, les risques qu'on pouvait imaginer pour chaque ligne. То есть в таблице также была колонна, которая упоминала риски и трудности, которые могут встретиться. Voilà, donc ça c'était la première sous-objectif de l'enquête. Si on continue, on avait un deuxième sous-objectif, c'était de voir comment les diplômés récents s'étaient intégrés sur le marché du travail. Второй целью анкеты было посмотреть, как выпускники смогли интегрироваться на рынке труда, как они смогли трудоустроиться. Alors là, les objectifs spécifiques de cette enquête, c'était donc d'analyser la trajectoire d'intégration des diplômés depuis 5 ans. Целью этой анкеты было проанализировать интеграционную траекторию выпускников последних 5 лет. Ok, donc, et puis d'évaluer aussi la correspondance des métiers avec la formation et de continuer à mieux connaître le marché de l'emploi. И оценить соответствие профессий с образовательными программами. Donc, je ne vais pas rentrer dans le détail de toutes les colonnes. Ici, la population ciblée, c'était les diplômés depuis 5 ans. Donc, normalement, ils en avaient une base de données assez précise. То есть мы не будем вдаваться в детали каждой колонны. Еще раз напомним, что здесь целевой аудиторией были выпускники за последние 5 поколений выпускников за последние 5 лет. Et on s'était fixé un taux d'échantillonnage de 40% de l'ensemble des diplômés. И мы решили, что мы опросим 40% из общего количества выпускников. Donc là, l'idée, c'était de faire passer un questionnaire par différents biais, notamment Internet et les réseaux sociaux type Facebook. То есть здесь целью было распространить анкеты через социальные сети, интернет и сети такого рода, как Facebook. Alors, il faut savoir que là-bas, c'était très difficile d'avoir accès, parce qu'il n'y avait pas vraiment de base de données, etc. Donc, il avait fallu vraiment imaginer beaucoup de moyens pour essayer de rentrer en contact avec les anciens diplômés. Нужно отметить, что в контексте Гаити это было очень трудно иметь доступ к базе данных всех студентов, потому что там эта работа по сбору и хранению данных не ведется, поэтому это представляло огромную трудность. Alors, en étant un peu plus rapide, il y avait encore 2 catégories d'acteurs qui devaient être interrogés. Были 2 категории актеров, которых нужно было опросить. Donc, c'était des agronomes déjà expérimentés et les employeurs actuels des agronomes. Это были агрономы, которые имели уже определенный опыт, и их работодатели. Et pour ces 2 publics, en fait, l'idée, c'était vraiment de mettre l'accent sur les compétences mises en œuvre dans le métier. И для этих 2 типов опрашиваемых было... Alors, donc, les 2 objectifs pour ces publics, c'était d'une part de vraiment mettre l'accent sur la compréhension des compétences mises en œuvre. То есть для 2 этих типов опрашиваемых целью было именно уделить внимание компетенциям. Et d'autre part, de voir aussi quelles étaient leurs visions du futur de leur métier. И с другой стороны, это именно получить их видение по поводу будущего, их будущего в их профессии. Alors, pour faire un parallèle par rapport à ce qui a déjà été proposé pour le projet Tempus, чтобы провести параллель с тем, что уже было сделано в проекте Tempus, c'est important quand on va voir une entreprise de ne pas seulement voir le dirigeant. Очень важно, когда мы работаем с предприятием,
общаться не только с его руководителем, mais de voir la personne qui exerce le métier, но встретиться также с человеком, который делает конкретное дело, et, si possible, son supérieur hiérarchique direct. и, если возможно, его непосредственного начальника. Voilà. C'est vraiment eux qui sont le plus proches du métier. Потому что это именно они, которые стоят наиболее близко к сердцу профессии. Alors, si on avance sur les modalités d'enquête possibles, В том, что касается методов проведения анкеты, on peut aller pour les types de données à récolter. в том, что касается типа информации, которую нужно собрать. De données plus ou moins fermées, enfin de plus fermées à plus ouvertes. Информацию можно обозначить как наиболее закрытую и которая постепенно идет к более открытой. Donc, si on choisit une modalité avec des questions fermées et d'un questionnaire où il y a des choses à cocher, если мы выбираем, например, анкету закрытого типа, то есть это просто вопросник с вопросами, которые нужно подчеркнуть или отметить крестиком. Ça veut dire qu'on est déjà dans une phase où on a suffisamment d'informations pour poser des questions très précises. Это значит, что здесь мы находимся в фазе, когда у нас уже есть достаточно информации, чтобы сформулировать и задать очень точные и четкие вопросы. Et ce type de questionnaire peut être envoyé à un nombre de personnes relativement important. И такой вид анкеты, вопросника, может быть отправлен большому, значительному числу опрашиваемых. Mais au départ, souvent, dans ce type de processus, il est intéressant d'avoir des entretiens plus ouverts. Но обычно в начале этого процесса может быть интересным организовать интервью более открытого типа, où les questions posées sont plus ouvertes, où on est vraiment dans une exploration du métier. Где вопросы будут более открытые и где нашей целью будет больше узнать о профессии. Bon, là, je ne reviens pas dans le détail sur les précautions méthodologiques et la façon de faire, parce qu'on considère que c'est assez maîtrisé. То есть здесь мы не будем вдаваться в подробности по поводу методологии, потому что мы полагаем, что вы уже владеете всеми, у вас есть уже опыт, и вы владеете всеми этими знаниями. Alors la deuxième question, là, c'est d'où provient l'information? Comment collecter l'information? Второй вопрос будет вопрос о том, откуда берется информация и как ее собрать. Alors une source d'information assez facile à obtenir, c'est la bibliographie, tout ce qu'il y a sur Internet, ce qu'on appelle les données secondaires. То есть наиболее легкий источник информации – это интернет, где можно получить все данные и библиографию. Une autre façon de faire, c'est d'organiser des ateliers ou des séminaires qui sont hors de la compagnie où les gens travaillent, de les rassembler dans un endroit extérieur. И еще один способ для сбора информации – это организация семинаров, которые находятся не на рабочем месте, не там, где работают люди, чтобы собрать их вместе и получить от них информацию. Alors l'avantage de cette façon de faire, c'est d'avoir tout le monde au même endroit, au même moment, donc c'est assez court. Здесь преимущество в том, что все находятся в одно время и в одном месте. L'inconvénient, ça peut être d'être loin de la réalité de l'entreprise et donc du coup de laisser échapper un certain nombre de détails. И недостаток заключается в том, что мы находимся достаточно далеко от реального мира предприятий, и таким образом некоторые детали мы можем не учесть. Mais c'est souvent une modalité intéressante en début de processus pour commencer à débroussailler le terrain.
Но это интересно, этот тип работы может быть интересен в начале, когда нам ничего не известно, и чтобы получить какие-то общие сведения, чтобы знать, с чего начать. Alors, une troisième modalité, c'est d'aller faire une visite vraiment sur l'endroit où les gens travaillent. Третий способ это может быть непосредственно посетить то место, где работают люди. Et donc là, déjà, rien qu'avec l'observation, on voit ce que les gens font. И здесь, только наблюдая, мы можем увидеть, чем люди заняты и что они делают. Et puis pour compléter, on peut avoir des entretiens, soit individuels, soit collectifs, avec les gens qui exercent le métier ou leurs supérieurs hiérarchiques. И чтобы дополнить полученную информацию, мы можем просто спросить, что они делают, или организовать интервью с их иерархическими вышестоящими. Une autre modalité qui est sans doute moins proche de la réalité, enfin qui présente un certain nombre d'inconvénients, c'est de mettre un questionnaire en ligne ou d'envoyer un questionnaire par la poste. Еще один способ, который, может быть, представляет себя, имеет наибольшее количество недостатков, это сделать анкету онлайн или отправить ее по мейлу. Et puis une dernière modalité, mais c'est pas exhaustif, ça peut être aussi des entretiens par téléphone. И еще один способ – это телефонные опросы. Alors, quelle que soit la modalité qui est choisie, et ça c'est en fonction des contraintes et des ressources qu'on a, il faut bien être conscient de leurs différents avantages, inconvénients, et donc du coup des biais qui peuvent être induits par les différentes modalités. То есть здесь нужно отметить, что какой бы способ сбора информации вы не выбрали, надо всегда иметь в виду, что у каждого из них есть свои недостатки и свои достоинства, и поэтому каждый из них может вызвать неточности в сборе информации. Une petite question. У нас есть вопрос. Alors, oui, concernant, on va dire peut-être particulièrement la modalité visite, observation, qui paraît être une excellente modalité. Вопрос касается способа, который заключается в визитах предприятиях, в посещении предприятий и наблюдении непосредственного. Et si je prends par exemple un exemple qu'on a rencontré dans certains pays, de la sécurité sanitaire des aliments. Например, здесь я хотел бы привести пример, который мы встретили в некоторых странах и который касается безопасности продуктов. On peut avoir dans certains pays un problème de compétence, même des observateurs qui vont aller faire les visites, qu'on va envoyer sur place, même si ces observateurs sont des enseignants, par exemple, de l'université, donc censés être des experts. В некоторых странах мы можем ответить, что даже наблюдателям не хватает компетенции в этой области. Наблюдатели, которые часто являются преподавателями. Donc l'exemple que je prends, on parle de sécurité sanitaire, on va dans une entreprise de transformation agroalimentaire, on pose la question aux chefs de l'entreprise, aux managers, aux employés qui nous disent « Ah oui, nous, on a une entreprise modèle, on est tout à fait aux normes, tout va bien, nos produits sont très sains. » Например, конкретный пример, касающийся санитарной безопасности. То есть мы посещаем предприятие, смотрим, ходим и задаем вопрос работникам предприятия. И они говорят, что наше предприятие в этой области является модельным. Donc, on va dire l'enseignant expert en sécurité sanitaire de l'université se rend aussi sur place, est sur place et dit « Ah oui, effectivement, les murs sont comme ça, le sol est comme ça, les machines sont comme ça, tout va bien. » Преподаватель учебного заведения, когда он посещает такое
предприятия. Он ходит, он видит, он смотрит вокруг, он видит, что стены такие-то, что оборудование такое-то, что в целом все хорошо, все в порядке. Et pourtant, si jamais Bureau Veritas, SGS, des compagnies de certification venaient voir sur place, il est très probable qu'elles diraient « mais ça ne va pas du tout ». Но если, например, такие организмы, такие сертификационные организмы, как Бюро Veritas, приехали бы на это предприятие, они бы сказали, что все совсем нехорошо. Et alors que nous, avec cette enquête, finalement, le retour qu'on aurait eu, c'était de dire, au niveau de la sécurité sanitaire, sur cette entreprise et puis les autres qu'on a visitées, tout va très bien, on ne change pas le programme de formation. Но мы, когда мы посещаем такое предприятие, мы никаких недостатков не видим, и для нас, естественно, все остается в порядке, все хорошо. Donc là, ça me paraît être un biais parce que ce n'est pas un exemple anecdotique. Donc comment prendre en compte de la meilleure façon possible ce biais, puisque nos enquêteurs sont quand même des personnes clés dans le processus. То есть, да, здесь речь идет о конкретном примере, и хотелось бы именно знать, как можно учитывать вот эту разницу скажем, в видимых результатах, когда мы делаем анкеты. Donc, effectivement, ça peut être un problème, et ça me permet de revenir sur quelque chose qu'on a vu précédemment. Естественно, это выглядит, это кажется проблемой, и то есть этот вопрос нам позволит вернуться назад, чтобы посмотреть, чтобы еще раз рассмотреть, что мы уже видели. C'est vraiment l'importance de croiser les regards, croiser les perspectives. То есть именно здесь еще раз нужно сказать о важности вот этого перекрестного видения. То есть это там, где мы говорили о перспективном видении вопросов и отрасли. Donc, on voit bien ici que si on s'arrête à la vision des professionnels ou la vision des enseignants, on fait une erreur. То есть здесь мы видим очень четко, что если мы будем учитывать мнение только профессионалов или только преподавателей, мы допустим ошибку. Parce que si l'entreprise doit exporter ses produits, finalement, elle n'est pas aux normes qualité attendues sur le marché international. Потому что, например, если данное предприятие решит экспортировать свою продукцию, ее продукция не будет соответствовать международным нормам. Donc, on se rappelle du schéma avec les 3 patates. То есть вам нужно вспомнить схему, которую мы рассмотрели вчера, которая была похожа на 3 скрещивающиеся картошки. Et il faut vraiment enrichir aussi la vision de la demande économique et professionnelle, de la vision des experts, des chercheurs, et élargir à des experts internationaux et des chercheurs qui ont une vision vraiment de l'innovation et de ce qui se passe plus globalement. И здесь вот очень важно сказать, что вот это видение профессионалов нужно дополнить видением, которое имеет на тот же вопрос международные эксперты и люди, которые занимаются научными исследованиями. Et puis évidemment, là, dans ce cas précis, confronté aussi aux normes qualité internationales. И то есть, естественно, нужно учитывать то, чтобы потом что вопрос соответствия международным нормам немаловажен. Une autre question. У нас есть еще один вопрос. Alors, ça n'est pas une question, mais effectivement, quand on a détecté ce biais, là, on a découvert quelque chose d'extrêmement intéressant. Это не вопрос, это просто замечание, что когда мы поняли значимость, когда мы определили этот недостаток и поняли значимость того, насколько важно учитывать мнение всех, то есть это является для нас очень интересным. En effet, on a découvert qu'il y avait un besoin en renforcement de capacité au sein des formations, bien évidemment.
То есть мы поняли, что, во-первых, в самих образовательных программах нужно было усилить этот аспект в образовании, pour améliorer les compétences des professionnels, чтобы улучшить компетенцию профессионалов, mais aussi qu'il y avait un besoin en formation très important des enseignants, но также нужно было учитывать это при подготовке преподавателей. et des structures de contrôle de l'État qui n'ont pas su non plus détecter, puisque la société est capable de produire des produits qui a priori ne seraient pas sains, des structures de contrôle de l'État qui n'ont pas su détecter que ça n'allait pas. И также нужно было это учитывать в подготовке специалистов, контролирующих государственных органов, которые не смогли увидеть эту проблему и которые не смогли определить этот недостаток во время посещения предприятия. Oui, en effet, on voit bien ici que ça fait un peu boule de neige et qu'il y a certainement aussi un besoin de renforcement des compétences d'autres structures et peut-être là sous forme plus de formation continue. И здесь можно увидеть, что здесь очень ясно можно увидеть, что это получается такой снежный ком, и то есть улучшать подготовку с целью получить более высокий уровень компетенции надо на всех уровнях, не только в учебных заведениях, но и в том, что касается государственных органов, и в том, что касается каких-то контролирующих инстанций. Donc, pour continuer maintenant sur les quelques aspects de préparation des enquêtes. Продолжим теперь с некоторыми аспектами подготовки, которые нужно учитывать в подготовке анкет. Il y a quelques questions clés qu'il faut se poser ou quelques actions importantes qu'il faut faire dans la phase de préparation. Здесь есть несколько ключевых вопросов, которые нужно себе задать во время подготовительного этапа. Une des questions, c'est comment je vais traiter, comment je vais analyser mes données. Один из вопросов – это как я буду обрабатывать и анализировать полученные данные. On a souvent trop tendance à sous-estimer le temps et les équipements qu'il faut pour traiter et analyser. Обычно мы всегда недооцениваем время, необходимое время и у нас имеющиеся средства, чтобы обработать полученную информацию. Une question qu'on a déjà évoquée, quels biais je suis susceptible de rencontrer et qu'est-ce que je peux faire pour les réduire? Вопрос, который мы уже рассматривали, это какие сложности я могу встретить и что я могу сделать, чтобы уменьшить эти сложности. Une étape de test préliminaire des outils de collecte d'informations est essentielle. Нужно учитывать также, нужно отвести время на этап, посвященный предварительным тестам. Il faut également ne pas aller trop vite sur la formation des enquêteurs et bien prendre le temps de leur faire passer les objectifs qui comprennent bien les résultats attendus. Не нужно торопиться и нужно уделить время подготовке тех людей, которые будут проводить анкеты, чтобы получить хорошие результаты. Il faut bien planifier son plan de mise en œuvre des différentes étapes de mon enquête. Нужно хорошо распланировать все внедрение анкет. Donc se donner des échéances et se désigner des responsables. То есть назначить сроки и назначить ответственных людей. Et puis rester réaliste, ne pas être trop ambitieux, mais ne pas être trop modeste non plus, savoir bien estimer le travail. И оставаться реалистом, то есть не быть слишком амбициозным, но и не слишком скромничать. Une remarque ou une question, Fred? У нас опять есть вопрос или замечание. Oui, juste une toute petite remarque pour les tests, la phase de test qui est extrêmement importante pour se rendre compte de ce qui va, de ce qui ne va pas. On va tester les questions, si elles sont bien comprises, si elles sont importantes pour le contexte.
В том, что касается фазы, посвященной предварительному тестированию, здесь очень важно проверить, все ли вопросы хорошо поняты. Mais il faut aussi tester en conditions réelles avec un faible échantillon, mais ce n'est pas grave, si effectivement notre traitement statistique, notre analyse des données, elle fonctionne et elle nous donne les réponses qu'on observe. C'est très souvent que des intervieweurs, des enquêteurs n'arrivent pas à exploiter leurs données de manière un petit peu automatique et se retrouvent à faire beaucoup de travail finalement qui aurait été inutile. И очень важное замечание в том, что надо убедиться в том, например, проведя это с небольшим количеством опрашиваемых на первых порах, в том, что мы сможем проанализировать полученные результаты. Потому что очень много анкет ведутся таким образом, что потом мы тратим очень много времени на то, чтобы результаты обработать. Надо убедиться в том, что результаты, полученные данные, дадут результат сразу же и быстро. Alors ça, c'est vrai dans le cas de données à analyser statistiquement. То есть с этим можно согласиться в том, что касается данных, статистических данных. Mais quand on est aussi dans la récolte de données plus qualitatives, il faut aussi se donner un plan d'analyse. Но мы не можем также осуществлять такую же работу, когда мы находимся в более качественном аспекте, потому что здесь нужно использовать другие средства. Là, dans ce qui nous intéresse, on a dit qu'on allait essayer de voir quelles étaient les activités et les grandes fonctions des personnes professionnelles. Например, здесь то, о чем мы говорим, что нас интересует, это выяснить функции и виды деятельности. Donc l'idée, c'est pas tellement de récolter des chiffres, mais de faire des observations sur des activités et de pouvoir les rassembler en fonctions. То есть здесь нашей целью является не получение каких-то цифр, каких-то статистических данных, но получение информации, которую мы потом сможем проанализировать и обработать. Voilà, donc pour terminer sur les quelques conseils méthodologiques à ne pas oublier. Теперь в заключение несколько советов, методологических советов, о которых следует помнить. Donc maintenant on est dans la phase vraiment de collecte des informations. То есть сейчас мы переходим к этапу сбора информации. Pour les entretiens ouverts, plutôt semi-directifs. То есть это будет, значит, это на этом этапе будут проводиться встречи открытого типа с подачей инструкций. L'idée, c'est de vraiment être dans une posture d'écoute et de compréhension, donc d'avoir avec soi un guide avec des mots-clés plutôt qu'un questionnaire avec des questions déjà toutes faites. То есть на этом этапе нужно приходить в сопровождении гида, который будет содержать в себе, скажем так, ключевые позиции, но стоит избегать уже подготовленного вопросника с расписанными вопросами. Quand on est dans une modalité plutôt de questionnaire, on va au contraire avoir des questions claires, explicites et cohérentes entre elles. Когда мы используем способ анкеты, вопросника, то здесь мы приходим с ясными и четкими вопросами. Et enfin, quelle que soit la modalité, il y a quelques règles incontournables.
И какой бы способ вы ни выбрали, всегда существуют определенные правила, которых следует придерживаться. C'est de prendre le temps de se présenter, de présenter les objectifs, le cadre de cette enquête, ce qu'on va faire des résultats et qu'est-ce qu'on espère justement comme résultat. Обязательно представиться, представить цели и сказать, как мы будем использовать полученные результаты данной анкеты. Ensuite, c'est de bien ajuster le vocabulaire et que ce soit clair pour tout le monde. Использовать слова, которые будут ясны для всех. Et d'éviter de faire des commentaires ou des jugements qui mettraient la personne mal à l'aise et qui baisseraient le niveau de confiance réciproque. И избегать комментариев, которые могли бы поставить вашего собеседника в некомфортную ситуацию и таким образом повлиять на атмосферу доверия, на доверительную атмосферу, которую вы создали. Alors, une remarque pour vraiment finir cette partie. Замечание, чтобы закончить с этой частью. Dans cette approche par compétence et liée aux professionnels, on met l'accent vraiment sur les aspects plus économiques et professionnels. В этом компетентностном подходе мы должны поставить, скажем так, выделить и поставить ударение на аспекты экономические и профессиональные. Mais il ne faut certainement pas oublier que l'université, l'enseignement supérieur a aussi un rôle à jouer au-delà du futur professionnel dans le rôle de citoyen du jeune. Но не нужно забывать о том, что университеты и учебные заведения играют также социальную роль, и они отвечают в некоторой степени за формирование будущего профессионала, студента, как гражданина. Donc, tout ce qu'on a dit jusqu'à maintenant ont des aspects très utilitaires pour la vie professionnelle, mais il me semble que l'université ne doit pas oublier aussi de donner la place à ces aspects sociaux, culturels, qui sont importants pour un étudiant. То есть мы в основном говорили здесь об экономических и профессиональных аспектах, но не нужно забывать, что роль университета — это также обучать и создавать социальные и культурные качества в каком-то смысле студента и будущего профессионала. Voilà, on en a fini pour cette partie. On revient avec une troisième et dernière petite vidéo qui permettra de donner un petit peu les propositions pour le plan d'action et les prochaines étapes à mettre en œuvre. То есть сейчас мы закончили со второй частью, и нам осталось только третье видео, которое мы для вас сделаем, где у вас будут предложения. Мы вам сделаем предложение, как это все организовать. À plus tard.